Приветствую, друзья! То, что сейчас происходит на Земле, пугает и восхищает одновременно. Природа будто восстала и показывает всю свою мощь, а мы становимся свидетелями ее ярости. Давайте посмотрим, что случилось за последние сутки. Все это реальные события последнего дня. В департаменте Вар на юго-востоке Франции из-за прохождения средиземноморского шторма сложилась тяжелая метеообстановка. Интенсивные ливневые дожди, обрушившиеся на Лазурный берег, вызвали подтопление дорожной инфраструктуры и серьезные перебои в работе общественного транспорта. Наиболее тяжелый удар стихии пришелся на прибрежные города Йер, Каркеран и Ле-Праде, где за короткий промежуток времени выпало до 130 мм осадков, что сопоставимо с двухмесячной нормой для этого региона. В самом Йере во время пика грозовой активности метеорологи зафиксировали выпадение 94 мм дождя. Это привело к перегрузке ливневой системы и затоплению низинных кварталов. Паводковые воды превратили городские улицы в бурные потоки, сделав движение легковых автомобилей невозможным. Несколько участков региональных трасс из-за угрозы оползней и подтоплений были закрыты. Экстренные службы департамента Вар перешли на режим повышенной готовности, патрулируя наиболее опасные зоны и оказывая помощь водителям, застрявшим на дорогах. Несмотря на серьезные последствия разгула стихии, официальных сообщений о пострадавших на данный момент не поступало. Метеорологическая служба Метео Франс сохраняет в регионе оранжевый уровень опасности, предупреждая жителей Прованса о высокой атмосферной нестабильности и риске новых интенсивных осадков. На Гавайских островах 10 марта произошел 43-й эпизод извержения вулкана Килауэа. В момент извержения активны были как северное, так и южное жерло вулкана. Фонтаны лавы достигли высоты более 300 метров, что способствовало мощному выбросу пирокластического материала. Извержение сопровождалось вбросом вулканического пепла и лапили, которые под воздействием ветра плотным слоем распространились в северном направлении. В непосредственной близости от эпицентра, в районах, прилегающих к шоссе номер 11 и местным полям для гольфа, толщина выпавшего слоя тефры достигла около 13 сантиметров. Вулканический шлейф, состоящий из газов и мелкодисперсных частиц, поднялся на высоту более 7600 метров над уровнем моря и протянулся на север, существенно ухудшая видимость и качество воздуха в регионе. Геологическая служба США и Гавайская вулканическая обсерватория предупреждают о высокой абразивности выпадающих осадков, которые могут повредить системы фильтрации воды, а также вызвать респираторные проблемы у населения. В связи с достижением пеплом эшелонов гражданской авиации для региона выпущен красный код опасности. В юго-западной части канадской провинции Онтарио сложилась тяжелая гидрологическая обстановка, вызванная резким потеплением и интенсивными ливневыми дождями, которые спровоцировали стремительное таяние оставшегося снежного покрова. Ситуация наиболее остро проявилась в бассейнах рек Гранд-Ривер, Темза и Сайденхэм, где уровни воды достигли пороговых значений, заставив местное управление по охране природы выпустить предупреждение о наводнениях. Сочетание промерзшей почвы, неспособной впитывать влагу, и аномального объема осадков привело к быстрому стоку воды в русло рек, создавая угрозу затопления низинных территорий, сельскохозяйственных угодий и прибрежных жилых кварталов в таких городах, как Лондон, Чатам и Бранфорд. Дополнительную опасность создали ледяные заторы на изгибах рек и вблизи мостовых переходов. Приходящие в движение ледяные массы блокировали свободный ток воды, вызывая внезапные подъемы уровней на локальных участках. В ряде районов зафиксированы подтопления сельских дорог и размывы обочин. Метеорологи предупреждают, что несмотря на прогнозируемое к середине недели похолодание, которое должно замедлить таяние, риск разрушения береговой линии и локальных паводков сохранится до полной стабилизации уровней воды в основных водных артериях региона.
На севере Австралии ситуация с масштабными наводнениями, вызванными затяжными тропическими муссонами, перешла в фазу затяжного гуманитарного и логистического кризиса, затронув обширные площади штатов Северная территория и Квинсленд. Экстремальные ливни, интенсивность которых в отдельных районах превышала 250 мм за сутки, привели к рекордному подъему уровня воды в бассейнах рек Кэтрин, Виктория и Флиндерс, в результате чего десятки удаленных населенных пунктов оказались полностью отрезанными от внешнего мира. В штате Северная территория основные транспортные артерии, включая ключевые участки шоссе Стюарт и Виктория-Хайвей, ушли под воду или были разрушены оползнями, в результате чего доставка продовольствия и медикаментов в город Кэтрин и прилегающие поселения аборигенов оказалась невозможна. В штате Квинсленд наиболее тяжелая обстановка сложилась в регионе залива и на полуострове Кейп-Йорк. Там памодковые воды затопили сотни животноводческих ферм и вывели из строя муниципальные дренажные системы. Правительство Австралии официально объявило пострадавшие регионы зонами стихийного бедствия и направило силы обороны для проведения поисково-спасательных операций и организации доставки предметов первой необходимости на вертолетах. Спасательные службы проводят эвакуацию жителей из затопленных зон. При этом ситуацию осложняет присутствие в паводковых водах крокодилов и змей. Инфраструктуре региона нанесен колоссальный ущерб. Повреждены линии электропередач, вышки сотовой связи и системы водоснабжения. Тысячи гектаров пастбищ оказались непригодными для использования. Метеорологическое бюро Австралии предупреждает, что, несмотря на кратковременные перерывы в осадках, почва перенасыщена влагой, и риск повторных наводнений сохранится в течение всей текущей недели. В бразильском муниципалитете Домингус-Мартинс, расположенном в горном регионе штата Эспириту-Санту, произошло сильное наводнение, вызванное внезапными интенсивными ливневыми осадками. Мощный грозовой фронт привел к резкому подъему уровня воды в местных ручьях и перегрузке городской ливневой системы, в результате чего за несколько минут центральные улицы и низинные кварталы города превратились в бурные реки. Потоки воды, обладавшие большой разрушительной силой, смыли припаркованные автомобили, разрушили коммерческие постройки и ворвались в жилые дома, нанеся серьезный ущерб имуществу сотен семей. Критическая ситуация сложилась на ключевых транспортных артериях региона. Оползни и скопление воды на дорожном полотне парализовали движение на федеральной трассе BR-262, связывающей штат с внутренними районами страны. Это привело к многокилометровым заторам. Муниципальные службы гражданской обороны ввели режим чрезвычайной ситуации и направили команды спасателей для эвакуации людей из затопленных зон. В ряде районов города зафиксированы аварийные отключения электроэнергии из-за падения опор ЛЭП. Метеорологи предупреждают, что в штате Эспириту-Санту сохраняется высокая вероятность новых экстремальных осадков в течение ближайших 48 часов, что влияет на начало восстановительных работ. В Эквадоре, в провинции Эль-Ора, интенсивные тропические ливни спровоцировали серию масштабных оползней и значительное повреждение дорожного полотна. По данным Министерства транспорта и общественных работ, стихия полностью парализовала движение на 4 ключевых трассах. Еще 3 дороги остаются частично проходимыми с жесткими ограничениями по весу и габаритам транспорта. Наиболее тяжелая обстановка зафиксирована на участках Пиньес-Саракай и Аренильес-Мост-Пуянго, где сошедшие массы грунта и камней перекрыли проезжую часть, а местами полностью размыли основание дороги. Стихия фактически отрезала многие сельские районы от административных центров, серьезно осложнив доставку продовольствия и доступ экстренных служб к пострадавшим общинам. Для ликвидации последствий непогоды были направлены бригады дорожных служб с тяжелой техникой, однако работы осложняются непрекращающимся дождем и сохраняющейся угрозой новых оползней. Власти провинции призвали водителей воздержаться от проездок по горным маршрутам. Метеорологи предупреждают о сохранении высокого уровня погодной опасности в прибрежных и предгорных районах Эквадора до конца недели. В
В мексиканском муниципалитете Текамак в штате Мехико разразился мощный шторм, сопровождавшийся аномально интенсивным выпадением града. Природная стихия за считанные минуты превратила городские улицы, тротуары и прилегающие открытые пространства в сплошное ледяное полотно. Наиболее тяжелая обстановка сложилась на оживленной федеральной трассе Мехико-Пачука, где слой града местами достигал высоты более 10 сантиметров, что привело к блокировке транспортного движения. Сотни легковых автомобилей и тяжелых грузовиков оказались заблокированы. Видимость в эпицентре шторма упала практически до нуля, спровоцировав серию столкновений. Интенсивный ливень вызвал перегрузку ливневой системы, в результате чего в низинных районах муниципалитета вода начала проникать в жилые дома и коммерческие помещения. Власти призвали водителей проявлять предельную осторожность и по возможности воздержаться от поездок в сторону штата Идальго до полной стабилизации погодных условий. Метеорологическая служба Мехико предупреждает, что высокая атмосферная нестабильность в долине Мехико сохранится в течение ближайших нескольких суток, что может привести к повторным грозовым очагам в северных пригородах столицы. В столице Парагвая, городе Асунсьон, прошел кратковременный, но сокрушительный шторм. Мощный грозовой фронт, сопровождавшийся экстремально интенсивными осадками и сильными порывами ветра, вызвал мгновенное затопление ключевых проспектов и низменных кварталов. Из-за перегрузки ливневой канализации улицы Асунсьона превратились в бурные реки с сильным течением, что привело к затоплению сотен автомобилей и частичной приостановке работы общественного транспорта. Шквалистый ветер стал причиной массового падения деревьев и рекламных щитов на проезжую часть, а также привел к обрыву линий электропередач, в результате чего несколько крупных микрорайонов города остались без энергоснабжения. Сообщается о значительном материальном ущербе, нанесенном инфраструктуре и торговым объектам. Несмотря на масштаб бедствия и хаос на дорогах, официальных данных о погибших не поступало, несколько человек получили травмы. Национальное управление метеорологии и гидрологии сохраняет в столичном регионе режим повышенной готовности из-за высокой атмосферной нестабильности, что может принести повторные штормовые очаги. В индийском штате Нагаленд на столицу город Кохима обрушился аномально сильный ливень, сопровождавшийся интенсивным выпадением крупного града. Природное явление, не характерное по своей мощи для начала марта в этом горном регионе, за считанные минуты превратило улицы города в зимний пейзаж. Град нанес значительный ущерб сельскохозяйственным насаждениям в пригородных районах и повредил крыши некоторых зданий, а также теплицы местных фермеров. Городская инфраструктура столкнулась с серьезными испытаниями. Из-за скопления льда и мусора ливневые стоки оказались заблокированы, что вызвало подтопление на перекрестках и затруднило движение транспорта по основным магистралям города. Жители Кохимы столкнулись с резким понижением температуры воздуха и временных перебоях в подаче электроэнергии из-за срабатывания защитных систем на подстанциях во время грозы. Метеорологи предупреждают о сохранении нестабильной атмосферной обстановки в северо-восточных штатах Индии до конца недели. В Колумбии, в городе Нейва, административном центре департамента Уила, прошел разрушительный шторм, превративший праздничный день в зону стихийного бедствия. Мощный атмосферный фронт, сопровождавшийся экстремальными ливневыми осадками, крупным градом и шквалистыми порывами ветра, обрушился на город во второй половине дня и вызвал масштабные повреждения инфраструктуры и частной собственности. Наиболее серьезный инцидент произошел в южной части города, где под тяжестью скопившегося града и напора ветра произошло частичное обрушение крыши крупного торгового центра. В жилых кварталах шторм срывал крыши с домов, выбивал оконные стекла и валил деревья на припаркованные автомобили и проезжую часть. Интенсивные осадки привели к затоплению ключевых городских артерий, полностью парализовав движение транспорта.
В результате обрыва линий электропередач значительная часть Нейвы осталась без энергоснабжения. Для оказания помощи пострадавшим и расчистки дорог муниципальное управление по управлению рисками бедствий направило подразделения пожарных и спасателей. Сообщается о нескольких пострадавших. Официальных данных о погибших не поступало. Друзья, на этом наш выпуск завершен. Будем рады видеть вас снова. Подписывайтесь и до встречи завтра в новом выпуске.